Здравствуйте, ребята. Значит, столкнулся с такой проблемой на своем Логане. Стук такой, едешь по трассе, чем выше скорость, чем такой вот стук, понятно, там как будто мелко-мелко, как будто сыпят что-то на дверь. Попробовал все. И вот эти ручки, вот эти подержать, понатягивать там открывашку, двери, обивку, ничего, стекло прижимал, нифига, стук продолжает. Чем выше скорость, тем этот стук. Хотел уже разбирать, обшивку снимать с дверей, смотреть, что там за фигня. Ну тут как-то случайно чисто глянул. Вот сюда глянул я. Сейчас покажу. Глянул я вот в это зеркало. Вот здесь внизу, ну как отодвигаешь его, и тут наледь. Лед замерзает. У нас сейчас то оттепель, то мороз. И вот здесь намерзает этот лед. И из-за него стук. Офигеть можно. Хорошо не полез вовнутрь. Там у меня все проклеено. Пришлось бы вырезать. В общем, может, кому поможет. Вот так вот. Всем добра. До свидания.